пустыне мрачной я влачился, и шестикрылый серафим на перепутье мне явился. Перстами легкими, как сон, моих зениц коснулся он. Отверзлись вещи зеницы, как у испуганной орлицы. Моих ушей коснулся он, их наполнил шум и звон. И внял я небо содрогание, и горни ангелов полет, и дгат морских подводный ход, и дольные лузы прозябания. И он к кустам моим приник, и вырвал грешный мой язык, и празднословный, и лукавый, и жало мудрые я змеи, густа замерзшие мои, вложил десницу кровавой. И он мне грудь рассек мечом, и сердце трепетное вынул, и уголь, пылающий огнем, во грудь отверстую отвинул, как труп в пустыне не лежал. И Бога глаз ко мне возвал: «Восстань, пророк, и вишь, и внемли, исполнись волю моей, и, обходя моря и земли, глаголом жги сердца людей».